И всем привет, друзья, с вами я Фаер, и сегодня мы будем играть в Roblox. Это мой первый ролик по Роблоксу на этом канале. И, в принципе, на всех каналах, которые у меня были. Сейчас я займу вечер, потому что это нормальное. Молния занят. Да. Ладно. Вот мой скин. Я все же смог свой аккаунт восстановить, самый первый аккаунт. Собирайте денежку и обновите свой... Алло. Ладно. Опа. Вот так. Уи! А еще тут есть двойной прыжок. Уи! По этому плейсу будет, получается, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Подожди. 1, 2, 3, 4. Подождите, я запутался. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Подождите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всего 8. 8 роликов будет по этому плейсу. Отлично. Опа. Уйди. Я боюсь от тебя. Уи. Уйди. Что? Как? Уйди. Я боюсь тебя. Я боюсь тебя. Простите, как я выпал? Я встал. Там текстур нету. Нифига себе. Уйдите. Уйди. И краткий. 2, 3, 4, 5, 6. Да. Я про уже мою забыл. Все, смерть подошла сюда нафиг, я тебя убью. Черт ты черный. Черт ты черный, я тебя убью нахер. На. Ух ты, шел. Ты меня так просто не возьмешь, собака. Я смогу тебя убить. Выходи на бой без своих прислушников. Эх, Куда я его откинул? Я его не вижу.
Ох ты ж, ёл, вот ты где. Я тебя откину на 1000 километров. Хая! Ты чё траву косишь? На! Да уйди! За что? За что он меня укокошил? Он меня укокошил ни за что. Ты плохой. Ты убил меня. Тебе нельзя здесь жить. Да ничего, я прокачаюсь, я вас всех нахер урою. Так, мне получается нужно 300 000 сейчас. Пойду посражаюсь. Подошел сюда, смерть. Я убью тебя, хоть ты и есть смерть. Ты уже 100 раз сдох. Что это? Ты зачем на елку засунул свою руку, хрень? Опа! Ха. Стоять! Я увидел тебя, собака. Ты думаешь, я тебя... Я... Ты думаешь, я тебя не достану? Нифига себе, я его откинул. Подошел сюда, собака. Ты думаешь, я тебя не достану? Раз ты на елки залазишь. На! Как? Как он меня убил? 20 000. Ай, ладно. Сейчас куплю. Ушел! Ну ничего, ничего. Сюда подошел собака. А! Ох, черт, ох, черт, ох, черт, ох, черт. Нужно стенки покупать. Грязь. Грязь. Простите. Ну, ждем. Пил. Да, блин. Вау. Вау, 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 вау. Вау. Все, забирай полный комплект, только мне нужно сейчас сдохнуть. Хрясь, хрясь, хрясь. Сейчас. Опа!
Опа, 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 опа. Опа. Да блин. Да блин. Следующий ролик будет по одному из них. То есть либо природа, либо свет, либо лед, либо море, либо смерть, либо яд, либо огонь. Кто будет освобожден? Если будет освобожден молния, то я его сразу хрясь и все. Молния — это мой любимый персонаж. Далее идет ветер, яд, нет. Молния, смерть, ветер, яд, огонь, лед, ангел, природа. Вот так у меня. Природа самая последняя. Ой. Да блин. Опа. 10. Я слышу, что кто-то достал меч. Ладно. Ой, ой. Кстати, я не понимаю, зачем ему вот эти такие элементы сделали ветряные. Кстати, у него у одного есть анимация. Это вот эти элементы. Только у него такая анимация есть, у других. У этого, вы можете сказать, такой огонь, у этого нифига. У этого такие души, можно сказать. У этого электричество. У этого, по-моему, нифига. У этого, этой, нифига. И у этой, по-моему, зеленые частички. И они не двигаются. Так. Опа. Раз, два. Мяу. Я слышу, что кто-то достал меч. Блин, я туда дошел. Так, и последние 2000. Точнее, до 1200. Но я пока что полетаю. Ой. Так.
А где сам молния? Или сам... А, вон. На первом. Это Паши, мне кажется, или у нее скин? Мой. Э. Господи. И вот так вылетаю из такси. Так. Покупаем 3-й этаж. В центре будет схватка, наверное. Я присоединюсь к ней. Что тут нужно делать? О. Ой, я нечаянно! Я хотел эту убить. Дебил, что ли? Уйди! На! Нифига себе, у тебя мало осталось. Все. Бой! Ну, зато огня убил. По сути, ветер сильнее огня. Потому что ветер может потушить огонь. Уха-ха-ха-ха-ха. Мяу. Так. Уиу. Да блин. 17 минут уже ролик записываю. Обратно. Тихо! Ик. Все, я пошел всех тордатить. Особенно этого огня. А, не, в особенности льда. А что сюда бомба моя прилетит? А! Вот туда. О, все, одного захватил. Минирую дом молнии. Давай. На. Я не... Туда. Вот бомба. Опа. Теперь бомбу вообще не было видно. Опа, наверх. Уй. О как. На. Почему? Я хочу этих двух голубков поймать. Не достанешь. Ой. Если они... Пошел отсюда! Ты думаешь, я тебя не вижу?
Ты думаешь, я такой тупой? Сдохни! На. Так, нужно срочно купить декорации. А почему? Я ж его... Сука. Стоять! Почти. А, это декорации. Купить декорации. Вот так. Пошел отсюда нахер. Я его должен был укокошить. Ну ладно. Ну ладно. Ладно. Ладно! Купить последнюю стену, купить последнюю стену 2.30. Подождем. Так, пошел отсюда! Двадцать 23 минуты уже записываю. Капец. $50 000. Вау. Да ты... Что делать? Раз, два, три. 4. Мне нужно вот так к этому засунуть бомбу. Опа! Ай. На. Просто хаясь и все. Харям. Ха-ха.
Съешь его, не ешь меня, давай, пока, пока, пошел отсюда. Я тебя вижу. Подошел сюда. Сдохните, Сдохните, суки. А! На нахер. Перестрелка. Да, только попробуй спуститься, я тебя сразу на фарш пушу. Я тебя на фарш пушу, собака. Почему он не атаковывает? Опа, закрылся. Ай, сейчас ухо заболело. Ай, ну все, прошу. Выходи, трус. Так. Ну, ладно, накоплю, перезвоню. Пока там накапливается, пока шмарю кого-то. Вот, например, ангела. Ну, свет. Пока шмарю его.
Помогите. Андрю ступит. У меня миссия проси весь этот тайкун. Наконец-таки все. Сейчас я этот тайкун пройду. Хрясь. Все. И как сделать так, чтобы да, щит появился купол? А? Как сделать так, чтобы появился купол? Ладно. Всем пока.